точно соответствующие вашим требованиям. Выбирайте из вариантов ЭВЛ, микрокоаксиальных, АФИ, водонепроницаемых и литых кабелей с проверенными разъемами от ЭВЛ, СПС, ТИАП и других производителей. Нужны решения с мелким шагом или ультратонкими проводами до 4,8 Эдз, точно соответствующие вашим требованиям. Выбирайте из вариантов ЭВЛ, микрокоаксиальных, АФИ, водонепроницаемых и литых кабелей с проверенными разъемами от ЭВЛ, СПС, ТИАП и других производителей. Нужны решения с мелким шагом или ультратонкими проводами до 4,8 Эдз, точно соответствующие вашим требованиям. Выбирайте из вариантов ЭВЛ, микрокоаксиальных, АФИ, водонепроницаемых.